Ново под луной. Марина Князева Апушкина. Ничто не ново под луной, но вот луна новорожденная, слегка изогнутой стрелой, к злому взлета пригвожденная, полунамеченный вопрос, полупрочерченную бровью, росток серебряный возрос, ночной посеребренный солью, и нету ничего новей, полукольца его возрастания, прозрачности полутеней, и изумленный взлет бровей его вселенского незнания. Он как невинность, чист и свеж, младенчески хрустально хрупок, как целомудрие мятеж на перерез тяжелых шуток. И ощутив прозрачный срез, как свет по краю тонких крыльев, вдруг замолчал угрюмый лес, как лев, смиренный, без усилия. И разливалась немота. Все крики разума немели. Молчали грешники и звери, и богачи, и беднота, и страшные затеи зла, и жадной похоти и щадья, и горе черная зола, и детский трепет разнотравья. Все онемело до высот, застыло в полусне бездвижья, а месяц тоненький плывет и размыкает небосвод, и серебро из лейки льет всем дальним, будто самым ближним.